Приветствую, друзья! Сегодня 9 ноября. Последний такой теплый день, плюс 6. Буквально завтра у нас температура падает, уходит в минус. И начинается воскресенье, у нас начинается настоящая зима. Ну и в общем по прогнозам оттепели больше не предвидится. Что такое зима в наших местах? Я живу. Моя пасека — это Елабужский район, село Мальцево на территории национального парка Нижняя Кама. Так вот, зима в наших местах, она, естественно, может быть разная, но вот в то время, как я здесь живу, минимальная температура здесь, в Мальцево, опускалась до минус 42, а максимальная длительность морозов ниже 30 было в 2010 году полтора месяца. Полтора месяца температура стояла минус 30, 35, 36, 39 и еще с ветром. Так вот, ульи я уже утеплил, к зиме подготовил. Теперь осталось защитить их от ветра. Холод — это одно, а ветер может выхолодить даже при относительно не низкой температуре, ветер может выдуть все тепло. Поэтому сегодня я буду защищать ульи от ветра. Как же я собираюсь защищать ульи от ветра? Для этого я буду использовать вот эту стретч-пленку, предназначенную там, вот ей в самолетах чемоданы обтягивают, да, вот этой стретч-пленкой. В прошлом году я просто обмотал свои ульи стретч-пленкой, но это оказалось не очень хорошая идея, потому что пленка наглухо закупорила ульи от взаимодействия с воздухом, и под пленкой стала образовываться сырость. То есть как ни крути, но там пчелы кушают мед, мед распадается на воду и на газы, да, и вода через микротрещины выходит, через вентиляцию, через микротрещины она все же выходит отсюда. Поэтому, защитив от ветра, все же не надо лишать возможность дерева дышать и отдавать лишнюю влагу. Поэтому я ульи вот такими вот реечками оббил, сейчас, чтобы между пленкой и стенками улья был воздушный зазор, и там спокойно влага, если даже туда дождем попадет, потом она точно так же оттуда высыхала, как это и происходит вот сейчас. Сейчас прошел дождь, ульи мокрые. Пройдет несколько часов, они высохнут. Вот чтобы был точно такой же эффект. От ветра защита была, но в то же время взаимодействие с воздухом, отвод влаги не прекращался. Итак, как натянуть эту пленку? Вот так. Значит, я беру и несколько реечек я уже прибил, конкретно 7, а вот начальную и конечную я не прибил. Я обматываю начальную реечку вот так вот этой пленкой, вот, чтобы она была снаружи, вот так снаружи. Реечки я закрепил при помощи степлера. Вот. А это натяжение будет давать, поэтому я креплю небольшими саморезами. Вот. Через рейку, для того, чтобы не сорвать, когда буду натягивать. Все. И пошел теперь натяг. Расправляю пленку. И пошел натягивать. Хороший натяг. Вот.
Последнюю рейку опять оборачиваю через пленку. И вот здесь сильный натяг. Теперь ее креплю. Значит, было вот такие речки. Они по всему периметру, за исключением первой реки, расположены. И стало вот так. То есть вот это теперь обтянуто пленкой. Между пленкой, видите, вот я спокойно могу засунуть палец и сверху, и снизу. Таким образом, чтобы вот все щели находились за пленкой, а в то же время вот воздух ходил. Теперь осталось еще разобраться вот с этой прилетной доской. Если ее оставить вот так, как она сейчас, то, естественно, на нее навалится снег, завалит литок, пчелам будет нечем дышать. Надо обеспечить приток воздуха и защитить от вот этого фронтального ветра. Это финальная операция. Итак, вот эту вот доску надо убрать наперво. Я сделаю последнюю ревизию в этом году на предмет, выясню, сколько там мертвых пчел, на всякий случай, чтобы они не, литок не закрыли и не задохнулись. Вот я делаю, вот уже месяц пчелы у меня там сидят безвылазно, где-то 12-13 октября был последний облет. Как видим, ни одной мертвой пчелы. Я давно сюда не заглядывал, то есть пчелы уже хорошо сидят. Все летные пчелы погибли, а те, которые остались, они прекрасно сидят и больше не умирают. Вот. В прошлом году в этот период времени я вытаскивал граммами, иногда десятками грамм мертвых пчел. То есть такая конфигурация, как в этом году, существенно лучше. Так что я делаю? Теперь я откручиваю саморезы. Вот. Убираю мусор. Саморезы вкручиваю вот сюда. Чуть-чуть, буквально. Все их никуда не уношу. И теперь беру вот эту прилетную доску и подсовываю ее под пленку. Под пленку, так чтобы прилетная доска стояла на этих саморезах. Прилетная доска теперь стоит на саморезах. Сама прилетная доска пленкой притянута к улью. А теперь снег, если пойдет дождь, все это свалится вниз. Вот так это теперь выглядит. И посмотрим, что произойдет вот здесь. А здесь мы видим, что между деревяшкой и прилетной доской есть щель. То есть с боков вот здесь вполне может засыпать снегом. А тут снизу, вот тут может засыпать снегом. А здесь всегда будет приток. Вот здесь всегда будет приток воздуха. Снизу будет воздух подниматься и через литок заходить. Плюс есть дополнительный в моей конструкции ульев. Есть дополнительное тут вот вентиляционное отверстие. Я его тоже на зиму прикрыл, как видите, прикрыл под углом, оставив щелку. Вот здесь снизу, опять же, есть щелка. Здесь очень, это отверстие достаточно высокое, там, по-моему, 2 с лишним сантиметра, или сантиметра, 2,5, по-моему, сантиметра оно по высоте, поэтому, оно всегда будет открыто, так скажем. То есть есть приток воздуха оттуда и отсюда. Издалека это выглядит теперь вот так. То есть со всех сторон улей
защищен от ветра. Ветер напрямую уже не продуется, сквозняк даже в самый сильный ветер не будет, либо он будет проходить по касательной насквозь через эти отверстия, но не через улей. Напомню, выглядит моя вентиляция. Вот я сейчас снимаю крышку. На улице, как я сказал, плюс 6. Тут у меня лежит градусник. Тут сколько у меня? Плюс 9. То есть есть постоянный градиент температур. И теплый воздух через вот эти вот отверстия поднимается и выходит. Ну ладно. В общем, всем удачи, всем пока. Я пошел изолировать оставшиеся 24 улья от ветра.